И всем привет! С вами Генчик. И это для меня новая рубрика обзор танков по игре World of Tanks. Сегодня же э, обзор э, идет по танку КВ1С. Да, это тяжелый танк. Э, он такой э, популярный, я бы сказал, даже очень так называемый квас. Если вы услышали впервые, вы даже, наверное, засмеетесь. Да. Давайте же посмотрим, с какой веткой развития он идет. Страна СССР идет из первого танка этой страны МС-1. Потом танк Т-26, Т-46, Т-28. V1 и квас. Так вы заметили, что вид у него очень строгий и такой крутой, как бы сказать. И да, это топовое орудие 122 миллиметра. Топовая башня 6-го левела. Радиостанция 7-го левела. Двигатель тоже 7-го левела. Ходовая 6-го левела. Но изначально у вас будет вот такое орудие. 76 мм. Радиостанция 10R. Башня 5-го левела. Двигатель. Ходовая. Чтобы установить такое, такое же орудие, как у меня сейчас стоит, нужно исследовать и купить вот эту башню. Если же у вас будет вот эта башня, вы не сможете установить. Так как это орудие очень тяжелое, и только идет на эту башню. Ну, это понятно. И вы сейчас спросите, почему я не исследую, например, КВ-13 и МТ-25, средний и легкий танк. Ну, я решил для себя два танка одновременно купить. А сумма состоит 77 700 опытов, причем боевого. Ну, можно даже и свободный опыт. Но в первую очередь тратится боевой опыт. И уже потом додается свободный опыт. Он э, зарабатывается только на элитных танках. Что я еще могу сказать об квасе? Прочность. 810 масса и на массу предельную танка 45,17 на 48,2 в тонах мощность двигателя 600 литров за секунду максимальная скорость 43 км в час скорость поворота шасси 30 градусов в секунду

Заметьте, такая э, хорошая цифра для этого танка. Скорострельность орудия. Выстрел в минуту. 3,75. Ну, это с первой пухой. Но вот с этой э, я вам расскажу. Э, орудие 122 мм. Перезаряжается. 11-12 секунд. И это на таких уровнях довольно, довольно большой промежуток времени. Так как и на этих уровнях есть танки, которые просто шмаляют. Но поверьте, это того стоит, что класс то есть топовая, топовая пуха так долго перезаряжается. Ведь она э, хорошо пробивает. Очень редко не пробивает. Но это да, бывает очень-очень редко. Очень, еще раз очень редко. Но наносит урон 300-400 как уже тут и мы рассматривали. Ну, смотря куда вы попадете. Например, Блэк Принца очень хорошее бронирование корпуса. И лучше стрелять ему просто, так бы сказать, в зад. Ну, не хочу тут... Устанавливаться давайте дальше обзоры 330 метров дальну связи 440 метров это довольно таки неплохо не, не нормально, а просто неплохо и рекомендую установить вам именно вот такое снаряжение. Вот смотрите, сколько тут много разных вещей. И почему я из этих только вот эти три. Ну и еще этот. Э, давайте рассмотрим. Дополнительный паек Что лучше заплатить 50 голды или же э, можно поменять на кредиты. Ну, вы сейчас подумайте, что я имею в виду про банки там. Нет, кредиты это денежная единица в игре World of Tanks. Вот это. И вы можете заплатить за дополнительный паек где-то 10 тысяч. И хочу сказать, что вы будете больше тратить, чем зарабатывать. И вскоре, после где-то 100 боев, вы станете банкротом. Полный. Большой ремкомплект. Так как у меня на складе он есть, но я не хочу его тратить. Так как за игру очень редко бывает, что там три модуля повреждаются. Там два, ну, зач, зачастую такие один и большая аптечка, ну, у меня она есть. Я доволен, что она у меня есть. Так как может ранить и механика водителя, командира сразу. То есть неважно. Так как бы сказать сразу пару штук членов экипажа. Ну и на еще малую аптечку, Это тоже хорошо. Так как та самая ситуация с большим ремкомплектом, что зачастую только может ранить только одного члена экипажа и это очень часто двух трех очень редко извините что так на суржике говорю ведь я украинец и мне такие очень сложно произносить русские фразы так что думаю зрители поймут меня ну и малый комплект. Э, такие нормальные, и я... он мне нравится, в общем. Э, мы все рассмотрели. А, подключенный регулятор оборотов двигателя. Скажу я вам, повышает мощность двигателя на 10%. Но повреждает его, но ну, что это такое? Ну, вообще, вообще, да, вообще. Так, приступим к бою. Ред встречный бой, шансы на победу 54%. Я в торпе. самый первый. Собираться с друзьями, играть во взводе, как хэлл. <звучит> <с вами. звучит> Пусть общаться, говорить, и, э, проводить время со своими друзьями. В моем классе. стала зеленой это означает что она активировалась и теперь э, противнику будет сложнее меня залить <звы> э, все классно с топовыми духом орудия остальные у вас в команде какой-то Испидрасау, и он новичок просто. Ну, вы можете посмотреть, сколько у него тысяч боев. Или же у вас просто нет модов. И посмотрите, что у него там одна-две тысячи боев. И он только начинает, и он сразу же пьется вперед. Знаете, вот тот сейчас идет. Ну если, конечно, противник умнее. Если он все похоже, то соответственно. Знаете. Обе пропадут. Как бы сказал. Особенность Питасау в том, что прочность. Ой-ой-ой, какая малая но взяться так званого тяжелого танка прочность велика. Пусть сводка заменищится. That was good.

Любой ценой надо выжить, Так как танк э, черти третий загорелся. Ой, ребята, чувствую, у меня очень неплохо поговорилось. Что там долго, тут дом? Да, вот так. День класс. Не надо выдержать. Любой ценой вызов. просто кликнуть Просто не успел. Да, вот уже и так попало. Но мы выиграли. знаете, я не очень расстроился, так как я терял Да, и сейчас посмотрим, что я там получил. Знак, знак классности 5 степени Почти 20 тысяч кредитов 656 боевого опыта. Ну и боевые задачи я, как видите, ну и на этой позитивной ноте я завершу завершу свой обзор танка Кваса. С вами был Денчик. Подписывайтесь, ставьте лайки, расскажите друзьям. Всем пока!